Стихотворение «Как весел грохот летних бурь» Федора Тютчева. Полный текст стихотворения вы сможете найти в первом комментарии к этому видео. Как весел грохот летних бурь, когда, взметая прах летучий, гроза, нахлынувшая тучей, смутит небесную лазурь, и опрометчиво безумно вдруг на дубраву набежит, и вся дубрава задрожит широколиственно и шумно. Как под незримую пятой лесные гнутся исполины, тревожно ропщут их вершины, как совещаясь меж собой. И сквозь внезапную тревогу немолчно слышен птичий свист, и кое-где первый желтый лист, крутясь, слетает на дорогу. Краткий анализ стихотворения «Как весел грохот летних бурь» Федора Тютчева. Стихотворение было написано в 1851 году, после возвращения Тютчева на родину. Тема стихотворения – «Природа в преддверии грозы». Композиция одночастная, две строфы по 8 строк, объединенные смысловым единством, описанием лесного пейзажа в момент надвигающейся грозы. Жанр – пейзажная лирика. Стихотворение написано четырехстопным ямбом с опоясывающей рифмовкой. Что касается литературных приемов, то в стихотворении встречаются такие приемы, как метафоры, незримая пята, лесные исполины и эпитеты. Прах летучий, небесная лазурь, опрометчиво безумно, широколиственно и шумно, внезапная тревога. Если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и не забывайте подписываться на канал.